Стали известны пары 1/8 финала футбольной Лиги чемпионов. Жеребьевка прошла накануне в швейцарском Ньоне. Испанская Барселона встретится с французским ПСЖ. Мюнхен-Гладбахская Боруссия сыграет с английским Манчестер Сити. Итальянский Лацио сойдется с немецкой Баварией. Испанский Атлетико оспорит путевку в четвертьфинал с английским Челси. Немецкий Лейпциг будет противостоять английскому Ливерпулю. Португальский Порту встретится с итальянским Ювентусом. Испанская Севилья сыграет с дортмундской Боруссией и итальянская Аталанта сойдется с испанским Реалом. Первый матч команды сыграют в Барселоне, ну а ответный в Париже. Соперников по стадии плей-офф узнали и участники Лиги Европы. На этом турнире Россию представляет Краснодар. По итогам жеребьевки быки в 1/16 финала сыграют с загребским «Динамо». Напомним, краснодарцы вышли в плей-офф Лиги Европы после того, как заняли третье место в группе И Лиги чемпионов, пустив вперед Челси и Севилью, опередив при этом французский Рен. Что касается загребской команды, то она вышла в 1/16 финала с первого места группы К Лиги Европы, где выступали австрийский Вольфсберг, голландский Фейенорд и московский ЦСКА. Краснодар и Динамо первый матч 1/16 проведут 18 февраля в Загребе, ответный 25 числа в России. Казанский «Акбарс» одержал победу со счетом 4-1 над хельсинским «Йокеритом» в гостевом матче регулярного чемпионата континентальной хоккейной лиги. В составе победителей дубль оформил Стефан да Коста. По одному разу отличились Найджел Доус и Кирилл Петров. Единственную шайбу хозяев льда забросил Эли Толванин. Казанские хоккеисты одержали 6-ю победу к ряду. Они продолжают возглавлять турнирную таблицу Восточной конференции, набрав 60 очков. «Йокерит» идет 8-м на Западе, имея в активе 39 пунктов. В следующем матче 22 декабря «Акбарс» на выезде сыграет с московским «Спартаком», а «Йокерит» днем ранее в гостях сойдется с подольским «Витязем». Поединок российского боксера Александра Поветкина с британцем Дилианом Уайтом перенесен во второй раз. По изначальному плану спортсмены должны были выйти на ринг 21 ноября. Однако россиянин заболел коронавирусом, и поединок был перенесен на конец января. Новая дата боя пока неизвестна. Представители команды Поветкина сообщили, что они недооценили последствия вируса и не собираются рисковать здоровьем спортсмена. В данный момент в активе 41-летнего россиянина 36 побед, 2 поражения и 1 ничья. На счету 32-летнего Уайта 27 побед и 2 поражения. Перейдем к событиям нашего региона. Якутянки завоевали 6 медалей на всероссийских соревнованиях по стоклеточным шашкам. В Ярославле состоялись несколько стартов, которые были перенесены из-за пандемии коронавируса. В командном чемпионате России сборная Якутии в составе Анны Чупровой и Альбины Большаковой заняла 2-е место в молниеносной программе. В Кубке страны в классической программе обладательницей бронзы стала Алина Кардашевская. В молниеносной программе Большакова взяла золото. Обладательницей серебра стала Аяника Колодезникова. В быстрой же программе 2-е место заняла Юлия Никанорова. Якутянин стал серебряным призером 2-го этапа Кубка России по лыжным гонкам. Соревнования прошли в Хакасии. В гонке среди мужчин на 15 километров свободным стилем 2-м линию финиша пересек спортсмен-инструктор Республиканской спортивной школы Олимпийского резерва по лыжным гонкам Михаил Соснин. Уроженец Алдана преодолел дистанцию за 36 минут 46,6 секунды. Отметим, что победитель гонки опередил Михаила на 13 секунд. Таковы главные спортивные новости к этому часу. Занимайтесь спортом и будьте здоровы!